Всем привет! С вами Диман, поселок Серый Мыс, вон идущий по бабам вас приветствует. Вот. Сейчас едем в поселок потихонечку. Тут стоим на кольце. Вот, ребят, встретил с у меня на байк-посту в Северомыске. Друг друга снимаем. Это точно. Погодка только не повезло нам, правда. Ну ничего. Вот сливаем масло, меняем. Если бы не масло, жизнь, мать, погас. Что-то, блядь, у меня струится, как у коровы в доме. У тебя или у тебя мотика? Я еще не понял. Вот, ребята, у меня в гараже ремонтируется вот такая вот штука. Навигатор. Мотоцикл Honda XR, да? Это КТМ 500. КТМ? Да. Чё себе. Вот смотри, проехали 141 километр. Что-то они что-то отсвечивают, а во. Ну, вроде показывает. Ну, так вот. Поднимались мы. Вот перевал. 1000 с херами. Вот график движения. Видишь, как мы вот вверх, теперь вот вниз поехали. Во-во. Да-да-да, нашло. Самая большая скорость была... А, херненькая была. Сейчас информацию посмотрю. 4. Статистика. А, вот. Максимальная 75,3 мы ехали. А средняя 44,7. Движение, а перемещение 30 км в час. Вот так вот. Такие вот делишки. Такие вот аппараты. У нас люди просились, у нас не отправляли. И только отправляли через это, блядь. Через Кичу, блядь. Давай. Все, давай. Че, за морскую пехоту. Да, за морскую пехоту там. За особо уборную, блядь. Два сослуживца, блядь. Да. Встретились два одиночества. Один дурачок, второй на свой. Вообще приятно. Блять, вообще не честно. Давайте, все. Все, давайте. За то, что мы нашли. Да, байкпост. Давай. Спасибо, Диман, за крышу над головой. Да всегда, пожалуйста. За пол под ногами. Я поругал жену за то, что рожает гадов. Пивка опять на самолете. Санек, прям пивко, водочка. Вот да, походочка, вот. Так 5 дней, короче. Никого нету. Я на Новый год, бля, охуенно. Мне понравилось. А что они орут, я бурят? Саня, чё? А у нас чувак... Чё скажешь про байкпост? Байкпост... Северомост. Огонь просто. Спасибо. Нормально. Дмитрию за радушный прием. Да, вот, стараюсь. Спасибо, что приехали вообще вот.
Всем, ребят, доброе утро. Вот проснулись, готовим кушать. На байк-посту сидим. Скоро попрем на таксимо. Вот такая вот красота. Вот. Пошли утром на рыбалочку. Что-то вода поднялась, ничего не клюет. Ну, с ребятами пришли. Сейчас с ребятами попрем на таксимо. Все, Игорь, все норм? Thank you.
вообще, хоть потихоньку у меня начинает разваливаться, но ничего, сейчас быть, там потяну, как-то так, едем. Thank you.
давно я здесь не был, упаду на траву, гляну в ясное небо и пойму, что живу. Небо в колокол грянет и польет проливной. Я бегу в свое детство, летний дождик за мной. Мы живем на отцовской земле, внуки сварога, славные дети. И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Это поле пахали селянина сыны, землю потом мешали от войны до войны. Воин было немало, выпадало сынам, землю кровью мешали, чтобы вольно жить нам. Мы живем на отцовской земле, внуки с ворога славные дети. И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Мы живем на отцовской земле, наши дети, славянские дети. И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Как давно я здесь не был, упаду на траву, гляну в ясное небо и пойму, что живу. Небо в колокол грянет! Вставайте, люди русские! Мы живем на отцовской земле, внуки сварога, славные дети. И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Мы живем на отцовской земле, наши дети славянские дети. И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Русь! В городе между переновых руках, там я влезай, и горит звездой. Thank you.
Ну вот, друзья, до практически до Видимского моста, короче. Еле как доехал, мотоцикл тоже подвел, свеча отказала. Тормоза пропали. Ну ничего, самое главное, что добрались. Такая вот красота. Нас судьбинушка, блять. Вы знаете, где я? Да. На чужбине, Саня, на чужбине. Сань, ты там смс в телеграм, в телегу отпишешь, что как. Вот, и сейчас какие у тебя планы? Под Симо? Или назад? Или ебанешь до Иркутска? Или к Димону? Дим, Сань, ты посмотри, у тебя все что, понедельник, да? Мы проехали Витимский мост, Дима нас сопроводил, проводил, показал дорогу, молодец, не отставал практически. Вот, мы проехали, прощаемся с Димой, спасибо за гостеприимство, удачи, развития, чтобы все у тебя получалось. Да, спасибо большое, спасибо. Ну, давайте, братцы, давай, Вадим. Давай. Рад знаком, что заехали вообще, рад. Да. Давай, Дима, брат, спасибо тебе огромное. Вам тоже спасибо, что заехали. Много не бухай. Да, если да. Будешь двигаться, все у тебя будет заебись. Да, да. Не сиди на жопе ровно. Димка, все, давай, рад был. Давай, да, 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 спасибо, брат. На развитие байк поставил. Блин, спасибо большое. Чтоб был чё? Чуть-чуть, Дим. Как бы, ну, чтобы все у тебя получалось. Ну, все. Вот. Внизу Витима спустился к речке попить. Сейчас идем к речке.
Вот такая вот красота. Вот, ребят, стою на станции Шеверы, еду такой, смотрю, Санек, братулец, камеру порезал. Короче, что-то случилось. Бля, хочу насос, у нас ничего нету. Вот сейчас в этой глушить стоим, блин, пипец. Этот у меня тоже, давай захлебываться у меня, давай. Я снял тут от воздушка эту резинку. Нормально поехал, вроде, заебись. Капец, блин. Такие вот дела, короче, тут вообще. Как-то так. Скрипим, но едем. Вот, Саня, качаем колесо. Спасибо вот человеку, помог нам вообще. Так вот. Пока она идет, все круто, хорошо у нас. Так что да, без насоса вообще плохо, плохо без насоса так-то. Ну ладно. Я тоже подремонтировался тоже чуть-чуть. Как-то так. Вот, собираем колесо. Так вот. Он тоже сейчас буду быстро делаться и вперед. Починились, короче, едем в таксимо, Саньком стартуем. Пожелайте нам удачи, держите за нас кулачки, чтобы мы добрались хорошо. Как-то так. Байкала Амурская, магистраль. Солнце в небе светит мудро, молодеет древний край. Байкала до Амура мы проложим магистраль. Встретим зябкие рассветы, встретим долгую пургу. Биографию планеты пишем мы свою строку. Слышишь, время гудит, на просторах крутых. Большая тайга покоряется нам. Слышишь, время гудит, на просторах крутых. Это колокол наших сердец молодых. Слышишь, время гудит, земле любимой в дар. Лягут рельсы, будто струны наших песенных гитар. Солнце в небе светит мудро, молодеет древний край. От Байкала до Амура мы проложим магистраль. Слышишь, время гудит, на просторах крутых. И большая тайга покоряется нам. Слышишь, время гудит, на просторах других. Это колокол наших сердец молодых. Слышишь, время гудит.
очень широкая, но все же не узкая. Дорога железная, как ниточка тянется, а то, что построено, все людям останется. Дорога железная, как ниточка тянется, а то, что построено, все людям останется. Мы землю морозную рыскали с лопатами и грелись от холода кострами лохматыми. Дорога железная, как ниточка тянется, то слабый будет жить, то сильный останется. Дорога железная, как ниточка тянется, то слабый будет жить, то сильный останется. Отсохли рыжими туманы качаются, тайги одиночества за нами кончается. Дорога железная, как ниточка тянется, а сердце горячее горячим останется. Дорога железная, как ниточка тянется, а сердце горячее горячим останется.